Любите? А какая у вас самая любимая сказка? Ну-ка громко крикните! Вот сколько любимых сказок у вас оказывается! А знаете ли вы, что под Новый год все сказочные герои оживают и помогают Дедушке Морозу разносить детям подарки? И это чудо, я точно знаю, сегодня произойдет! Киев уносит меня, Киев уносит меня, звенящую снежную даль. Прибегу коня, прибегу коня, декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятия, и до весны все дремлет путь. Только елки в треугольных платьях, только елки в треугольных платьях мне навстречу все бегут, бегут, бегут. Мальчики, давайте громче! А теперь снова девочки! А теперь снова мальчики! И опять мальчики! А теперь и мальчики, и девчонки все вместе! Ну, и девчонок, и мальчишек много здесь! Катаемся, катаемся, хлопаем! В речке все купаетесь! И купаемся в речке! Молодцы, танцуем на месте! Здравствуйте, мои друзья! К вам на праздник ехал я. Сани мои как по воздуху мчались. Мне помогали пурга да метель. Передо мною в пути расступались льды и торосы. Праздник начинает, да? Наш парк зажигать. И чудеса пора начинать, это точно, внученька Снегурочка. Но для начала я хочу убедиться, все ли почетные сказочные герои прибыли на праздник. Ой, да вроде все. Так, подержи мой посох, у меня есть список приглашенных сказочных гостей. Ой, давай, дедушка, подержу. Итак, сверимся с моим списком. Снегурочка, одна штука. Есть! Есть. Итак, Баба Яга, две штуки. А, три, да, три штуки, конечно. Василиса Премудрая, три штуки. Очень приятно. Так, Иванушка, один такой. Вот. Так, снеговики. Ох, снеговиков-то много. Вот нам. Вот они у елочки, вижу, вижу. Вижу, вижу, так. А где же моя подружка? Зимушка, зима. Прибыла ли на праздник? Прибыла. Замечательно. Ну-ка, так. А еще у нас должны быть гости из Африки жаркой, пираты, да обезьяны разные. Тут ли? Да тут, тут. Так, здесь. А что же вы так легко одеты? У нас тут холодно. Морозы? Так. Ну, Емеля, наверное, с печи не слез в этом году. Вот он, собственной персоной, молодец. Так, кто плачет? А кто плачет? Кто плачет-то? Ай, царевна Несмеяна, собственной персоной пожаловала. Кто плачет? Ну что, раз все здесь, можно и праздник начинать волшебства запускать, да? Да, дедушка, да. Разгорайтесь, фонари! Засверкай-ка, елка наша! Пусть вокруг все станет краше! Праздник начинается! Чудеса сбываются!